Кира увлеченно паковала вещи в коробки, напевая под нос незамысловатый мотив. Завтра она уезжает. Уезжает, как надеется, в новую увлекательную жизнь. И хотя в Москве ей очень нравится, но там, в родном городке, предлагают такие перспективы, от которых просто кружится голова. Молодая женщина тепло улыбнулась, вспоминая счастливые глаза мужа. И тут же непроизвольно вздрогнула. Телефон в ее кармане выдал злобный собачий лай. Этот рингтон был единственным персональным, и Кира сморщилась, доставая телефон. «Слушаю вас», — произнесла в трубку отстраненно-вежливо. И оттуда послышалось радостное: «Кирюша, а почему так официально? Это же я, тетя Ира!» Кира сморщилась, как от зубной боли. Еле не узнать этот елейно-лживый голосок. Тетя Ира, она же Ирина Дмитриевна, была заклятой Кириной мачехой. «Да, Ирина Дмитриевна, здравствуйте!» Выдавила из себя молодая женщина и скорчила злую гримасу. Она решительно не понимала, что могло той от нее понадобиться. Когда-то Ирина Дмитриевна сделала все, чтобы девушка почти сбежала из родного дома на учебу в Москву. С тех пор они перезванивались только по праздникам, да и то лишь по самым значимым. А после смерти отца оборвались даже эти редкие звонки. Кира прекратила всяческое общение с мачехой и младшим братом. А те восприняли этот разрыв как нечто само собой разумеющееся. И тут вдруг Ирина Дмитриевна звонит сама. Не иначе какой-то подвох, внутренне насторожилась Кира. А родственница заливалась соловьем. «До меня дошли слухи, что ты, девочка, возвращаешься. А что так? Не понравилось столице?» Кира скроила трубки гримасу, отдавая должное ехидству мачехи, но ответила равнодушно спокойно. «Почему не понравилось? Понравилось, даже очень. Но нужно строить карьеру. Должность хорошую предложили в филиале». Из трубки послышался приглушенный смешок. «Начальником никак будешь». Кира еле сдержалась, чтобы не наговорить гадости, и облила Ирину Дмитриевну очередной порцией ледяной вежливости. «Нет, начальником филиала будет другой человек. Я возглавлю аналитический отдел». Удовлетворив любопытство, мачеха заговорила спокойно и деловито. «Так и я, собственно, по делу. Ты же помнишь о квартире бабушки, завещанной твоему отцу?» Кира пожала плечами. Зачем ей помнить о недвижимости, которую дрожайшая родственница давно прибрала к рукам? Как, впрочем, и все, что оставил отец. Ирина Дмитриевна, будто подслушав ее мысли, вздохнула тяжело. «Я хочу отдать тебе эту квартиру. Думаю, так будет справедливо. Ключи у соседки из 13-й можешь забрать». Кира едва удержалась на ногах от удивления. Она ожидала какой угодно каверзы, только не этого жеста доброй воли. «Спасибо, тетя Ира, не ожидала», — севшим вдруг голосом пробормотала она. И услышала довольное: «Ну что ты, Кирюша, мы ж не чужие. Делай ремонт, заселяйся и живи». Задохнувшись от радости, молодая женщина запрыгала по комнате. Теперь квартиру можно не снимать. Но вдруг остановилась, нахмурившись. С чего это маменьки, у которой зимой снега не выпросишь, так расщедрится? И целую квартирку с барского плеча падчерице нелюбимой подарить? Собственно, квартира эта Кире и не особо была нужна. Ведь в родной городок она едет не одна, а с мужем. Точнее, первой едет она, а муж подтянется через месяц, когда пройдет стажировку в Питере. Ведь филиал возглавит именно он.
С Андреем они женаты уже 4-й год и кое-что накопили. Этого вполне хватит, чтобы купить хорошую двушку в провинциальном городке. Они так и договорились, что пока муж стажируется, жена присмотрит квартиру и организует ремонт. По приезде Кира планировала остановиться в гостинице и со временем для удобства снять квартиру. Так что предложение мачехи оказалось как нельзя кстати. После ремонта переедем в свою квартиру, а с бабушкиной что-нибудь придумаем, вовсю мечтала она, трясясь в поезде. Поэтому, как только состав прибыл в пункт назначения, тут же помчалась по известному адресу. С замиранием сердца молодая женщина переступила порог квартиры, где когда-то провела столько счастливых мгновений. И тут же испытала острое разочарование. Ни о каком немедленном переезде сюда речи быть не могло. Квартира, простоявшая заперта несколько лет, представляла собой печальное зрелище. Заросшие паутиной углы, жирные пятна на полу и стенах, окна в грязных разводах. Поэтому Кира позвонила в клининговую компанию и поехала оформляться в гостиницу. День прошел в беготне и суматохе. А вечером она созвонилась с мужем по видеосвязи и рассказала о шикарном подарке мачехи. «Милая, так, может, не будем пока брать квартиру, а вложимся в ремонт бабушкиной?» — предложил обрадованный Андрей. Но супруга энергично затрясла головой. На сайте местного риэлторского бюро она уже присмотрела чудесную двушку с удивительно похожей планировкой, но расположенную в центре города, рядом с их новым офисом. К тому же, что греха таить, не верила Кира в доброту родственницы до конца. Ведь отдать квартиру на словах вовсе не то же самое, что подписать документы. А оформить недвижимость Ирина Дмитриевна обещала только через 2 месяца. Мол, выйдет в отпуск и сразу приедет с бумагами. Молодая женщина вовсю готовилась к сделке с риэлтором, когда мачеха позвонила вновь. «Ну как тебе квартира, Кирюш? Соседка сказала, что ключи ты забрала». Приторно-ласковым тоном поинтересовалась она. И Кира в подробностях описала, в каком состоянии нашла она бабушкино жилье. Ирина Дмитриевна деланно посетовала и тут же принялась раздавать советы, очень смахивающие на приказы. «В первую очередь отремонтируй санузел. Видела, что там вся плитка битая?» — диктовала она. «Ванна и унитаз грязные и не модные уже. Новые поставь. И трубы поменять не мешало бы. А на кухню сразу закажи мебель и технику. Только фартук сделай посветлее. Так пространство будет казаться больше». Женщина разошлась, перечисляя желаемые перемены, и не замечала, как падчерица на том конце напряженно молчит. С этого дня мачеха повадилась звонить Кире 2 раза в неделю. И молодая женщина уверилась, что это неспроста. Но чтобы не разочаровывать бывшую родственницу, исправно рапортовала, как проходит ремонт в купленной квартире. «Я надеюсь, рамы ты будешь делать пластиковые?» — интересовалась Ирина Дмитриевна. «Возьми цвета графит. Он очень выгодно оттеняет модный сейчас в интерьере серый цвет». И Кира послушно кивала. В чем, во вкусе мачехи не откажешь. И она действительно воспользовалась ее советами в собственном жилье. И даже отсылала фото интерьера неугомонной родственнице. Андрей же не понимал поведения жены. И очень жалел, что та все же купила квартиру, не воспользовавшись предложением мачехи. «Ну, нельзя ж так не доверять людям», — твердил он. А Кира только хмыкала. Кому, как не ей, знать любимую родственницу. И молодая женщина оказалась права.
Как только закончился ремонт, и мачеха получила снимки из готовой квартиры, она позвонила вновь. «Мне очень жаль, Кирюша», — принялась причитать Ирина Дмитриевна трагическим тоном. «Я искренне хотела отдать тебе квартиру, но обстоятельства выше нас». Кира напряглась. Сейчас она услышит самое интересное. И интересное не заставило себя долго ждать. Ирина Дмитриевна принялась рассказывать, что совсем скоро в город вернется ее сын Антон. Мальчик долгое время работал в соседней стране, а сейчас он возвращается буквально на пустое место. «Ты уж извини», — чуть не плакала мачеха, «но квартиру я ему отдам, а он тебе по приезде переведет 1100 за сделанный ремонт». Кира нахмурилась. Все-таки она была права. «Тоша приедет месяца через 3», — все вещала родственница. «Так что можешь пока пожить в свежем ремонте. Только аккуратнее, постарайся ничего не испачкать и не сломать». Закипая от гнева, Кира тут же набрала братцу. Выяснить, по какому поводу он решил свалиться, как снег на голову. «Почему неожиданно?» – удивился тот. «Я за полгода предупредил мать, что контракт подходит к концу. А ты молодец, что такой ремонт для меня замутила. Теперь смотри, не испорть там ничего». Через 3 дня к жене приехал окончивший стажировку Алексей, и она дала волю обуревавшим ее чувствам. «Леш, за что мачеха так со мной?» – плакала Кира, уткнувшись мужу в плечо. «Она ведь и так ободрала меня, как липку. Отцу общаться со мной не давала. Врала, что стриптизершей в Москве работаю. А я ведь отдала им все наследство, без суда. Но нет. Ей захотелось поиметь меня еще». Алексей как мог успокаивал любимую. «Брось, забудь ее, как страшный сон. Мы ведь не пострадали. А ты в очередной раз показала себя блестящим аналитиком». И Кира вдруг встрепенулась. «Ну уж нет. Мне хочется проучить ее как следует». Женщину действительно распирало от гнева и желания отомстить. Муж даже обнял ее покрепче. «Малыш, перестань. Вдруг понаделаешь дел, совершишь что-то противозаконное». Но Кира загадочно хмыкнула и через 3 дня пустила в бабушкину квартиру 7 дворников. Приезжие из Средней Азии очень обрадовались, что жилье будет рядом с работой, и тут же подтянули родню из соседних дворов. Предложение хозяйки показалось им очень заманчивым. Аренду оплачивать не нужно, только коммунальные платежи. И уже уходя, Кира увидела, как гости с юга затаскивают в квартиру 2-ярусные кровати. Они явно собирались поселить здесь целую коммуну. «Скандал будет грандиозным», — хохотал над проделкой жены Алексей. Но та лишь отмахивалась. «А что б ты говорил, если бы мы действительно вбухали в ремонт для Антона чуть ли не 1 миллион? Думаешь, кто-то вернул бы нам деньги?» «Нет». Ирина Дмитриевна в очередной раз позубоскалила бы надо мной, ведь это доставляет ей удовольствие. Скандал действительно случился. Хотя за 2 дня до приезда братца Кира позвонила квартирантам, и те благополучно съехали. Вот только Антон не оценил дизайнерской разрухи, которую рабочие оставили после себя. И тут же принялся названивать сестре. «Кира, что за дела?» — грохотал он в трубку. «Я не понял, а где ремонт?» И Кира засмеялась тихо. «Какой ремонт, Тош?» И Антон взорвался. «Мать обещала, что ты сделаешь ремонт в этой квартире». Кира захохотала в голос. «С какого перепуга я должна делать для тебя ремонт, братец? Может, потому что ты ни разу ради меня не стукнул пальцем о палец?
Антон оторопел. «Но мама сказала, что пообещает отдать тебе эту квартиру», — залепетал растерянно. Видимо, еще не дошло, что он попросту проговорился. «Пообещала, но не отдала», — пропела в трубку Кира. «Так и я. Хотела сделать ремонт, но не сделала». Едва Антон сбросил вызов, как на телефон Киры посыпались звонки от мачехи. «Это врала мне, дрянь!» — завизжала Ирина Дмитриевна в ухо падчерицы. «Присылала фотографии отремонтированной квартиры. А Антон говорит, что там полный разгром. Куда все делось?» Кира даже отодвинула телефон подальше. «И зачем так кричать, милая тетя Ира?» — проворковала она. «Ничего никуда не делось. Я присылала фото купленной мной квартиры. Кстати, спасибо за советы по дизайну. Многое действительно пригодилось». В трубке наступила гробовая тишина, нарушаемая только сопением мачехи. «А как же квартира Антона?» — наконец выдохнула она. «А квартиру Антона пусть ремонтирует Антон», — весело посоветовала Кира. «Ну или вы можете помочь. Идей-то наверняка еще море». Она дала отбой и впервые за долгое время счастливо улыбнулась. Спасибо, что дослушали историю до конца. Прошу вас поддержать канал лайком. Вам не составит это большого труда, а для меня очень важно. До новой встречи!